Здравствуйте, дорогие мои творческие друзья! С вами Хио, и сегодня я буду делать большой камин для кукол. Основным материалом будет переплетный картон. Для каркаса возьму толщиной 2 мм, а для отделки 1 мм. Все размеры я буду указывать, исходя из толщины моего картона и начальных размеров камина. Склеивать картон буду столярным клеем ПВА. У меня быстро сохнущий. Для имитации рельефа топки возьму упаковочную пенку. Для декора возьму силиконовые формы. Поэкспериментирую с самозастывающей глиной, а также с гипсом. Начну с декора, чтобы детали успели полностью высохнуть. Я буду ориентироваться на неоклассический стиль. Сначала я попробовала заполнить формы глиной. На нее особо не надеялась. И правильно. Получилась какая-то невнятная ерунда. Еще и хрупкая. Почти все сломалось при извлечении. С гипсом я никогда не работала, так что сначала раствор сделала по инструкции. В пропорциях 40% воды и 60% гипса. И аккуратно, тонкой струйкой залила в форму. Потом постучала по ней, чтобы выгнать пузырьки воздуха. Делала небольшие порции за раз, по 50 грамм, так как раствор очень быстро густеет. Получилось уже лучше. Но все равно довольно хрупко. Да и пустот местами довольно много. Тогда я взяла 30% воды на 70% гипса, так как детальки маленькие и тонкие. И мне так больше понравилось. Мелкие пустоты могут придать более винтажный вид, изъеденный временем лепнины. Гипсовые детали будут сохнуть довольно долго, набирая полную прочность от 3 до 5 дней. Так что пока я приноровилась, прошло довольно много времени. Теперь займусь каркасом камина. Из 2-миллиметрового переплетного картона вырезаю заднюю стенку камина, которая задаст его высоту и ширину. У меня она будет 160 на 210 мм. Такого же размера делаю переднюю стенку. Но с одного края посередине вырезаю часть 100 на 110 мм. Затем вырезаю стенки камина, которые зададут и глубину. Мне понадобится 4 прямоугольника 40 на 160 мм и один 40 на 100 мм. На переднюю стенку приклеиваю сначала маленькую планку. Можно зафиксировать ровный угол для высыхания. Я подперла стенку брусочками дженги. Затем приклеиваю остальные стенки.
И после высыхания приклеиваю заднюю стенку. Внутри топки сделаю кирпичную кладку из тонкой упаковочной пленки. Нарезаю прямоугольники 5 на 25 мм. На ПВА приклеить ее не удалось, так что я взяла полимерный клей. У меня B700, но подойдет любой другой, даже секундный. Кирпичи получаются объемные и текстурные. После высыхания я сразу на этом этапе покрашу топку черной акриловой краской, чтобы потом не запачкать ей белый камин. Затем вырезаю детали рамки портала. Одну 10 на 116 мм и две 10 на 115 мм. И срезаю углы под 45 градусов. Приклеиваю их так, чтобы они на несколько миллиметров нависали над топкой. Теперь сделаю стойку портала для скульптурной группы. Понадобится одна деталь 30 на 115 мм и две 5 на 115 мм. Склеиваю их между собой вот таким образом. Из тех скульптурных элементов, что есть у меня, я собрала вот такую композицию. Сначала склеиваю детали между собой. Использую все тот же полимерный клей. А потом приклеиваю всю группу к стойке. Делаю и вторую композицию симметрично. После высыхания клея располагаю стойки по центру оставшегося места по бокам от рамки. На боковую стенку я тоже приклею композицию. Для удобства съемки покажу на отдельной полоске картона. Ее вырезать не нужно. Для отделки теперь буду использовать картон толщиной 1 мм. Располагаю по центру такую кариатиду длиной 88 мм. По бокам от нее приклеиваю полоски картона размером 5 на 160 мм. Под кариатидой приклеиваю поочередно полоску 5 на 25 мм, 5 на 21 мм и 5 на 17 мм, выравнивая их по центру, чтобы получились симметричные ступеньки. А еще ниже располагаю пилястру длиной 67 мм и делаю вторую композицию для симметрии. Для более плавного перехода я решила прикрепить с фронтальной стороны полоску картона размером 5 на 115 мм. Также сделаю и с другого края. Теперь буду делать боковые части карниза. Передняя стенка 43 на 46 мм. Нижняя планка 20 на 46 с отступом 5 мм. И две боковины 13 на 43 мм. Склеиваю детали, чтобы нижняя планка выступала на 5 мм. Приклеиваю обе заготовки по бокам. А между ними по центру приклеиваю планку 10 на 107 мм. В центре располагаю пилястру. По бокам от нее приклеиваю планки шириной 10 мм.
а на них сверху еще одни шириной 5 мм. На боковую стенку по центру приклеиваю полоску 5 мм. По центру собираю композицию из элементов лепнины. Отступив от углов примерно 4 мм, приклеиваю те же полоски шириной 5 мм. Для цокольного подиума вырезаю основание 70 на 230 мм, а также верхнюю часть 65 на 220 мм. Чтобы можно было вставить сюда имитацию очага из моего прошлого видео про камин, вырезаю прямоугольник примерно 30 на 90 мм. Также вырезаю два прямоугольника 20 на 216 и еще два 20 на 65 мм для стенок подиума. Склеиваю детали вот таким образом. И дополнительно со внутренней стороны я приклеила два произвольных отрезка, чтобы съемная планка лежала на них и не проваливалась. Затем приклеиваю все это к основанию, выравнивая по задней стенке. И теперь сделаю верхнюю каминную полку из картона 2 мм. Сначала вырезаю прямоугольник 65 на 230 мм, а затем с одного края посередине отрезаю часть 20 на 110 мм. Вторую деталь вырезаю с прибавкой 5 мм по всем сторонам, кроме одной. Приклеиваю наверх камина сначала меньшую деталь, а на нее большую, выравнивая все по задней стенке. Теперь для выравнивания огрехов я возьму шпаклевку. Это, конечно, не обязательно, но так будет гораздо аккуратней. Заполняю все щели и разглаживаю. После полного высыхания остается только покрасить весь камин. Для ровного цвета может потребоваться 3-4 слоя краски. И вот такой камин для кукол у меня получился. Надеюсь, это видео вам понравилось и оно было для вас полезным. Ставьте лайк, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал.